Я тоже слышала, я слышала, и подходил ко мне, говорил, черешню давать на, э, бесплатно, потому что под его домом стояли, за что? А мне говорил, дай тысячу рублей, чтобы ты тут стоять торговать. еще у меня есть тоже подружка, и кума возле меня стояла, как он просил. Как раз в тот день пришла Look, кума. Это, ну, и наряд уже на драгомане. Ну слухайте, мене тут огроблять зараз. Ну коли він приїде? Ну, слух, ви що не розумієте, що мені тільки що погрожували, погрожували е, цей... Він зараз за мною бігає і, і, і погрожує. Кому нужен, блядь, свиня кончена?